Всем привет! А у нас сегодня суббота, время уже много, 8:30, и мы решили собраться и уехать с ночевкой на остров. Яна, Мотя, маленький Тёма и мы с Тёмой. Собрали вот вещи, у нас тут все завалено, палатка, спальники, коврики. Будем костерок, наверное, жечь. Там вон Яна с Мотей едут на моторчике, причем тоже на маленьком только моторчике, поэтому вот мы быстро не плывем, потихонечку. Нам потому что надо будет сейчас найти место, где мы будем ночевать. Что-нибудь вот наподобие такого, чтобы был песочек и травка. Будем искать. Пока что вот только отплыли. Там машина стоит. Там, кстати, столько машин много. Столько людей. Тут тоже вон людей много на острове. Сегодня, потому что, видите, считай, суббота. 27 градусов. Ну, сейчас, наверное, 22, может, уже к вечеру-то. Днем было почти 30. Тёма эхолот подключил, разглядывает. Рыба стоит. Рыба стоит, видно прямо? Видно. Такой вот эхолотик. Надо в нем разбираться, все смотреть. О, догоняет, догоняет. Танцует там еще. Закрытыми глазами ко мне, ведь в танцах ты совсем другая. Надеемся, что-нибудь поймаем. Надо щуку поймать. У меня папа щуку заказал. Сегодня, кстати, ездила к папе. Днем погуляли с ним по Соломболе. По магазинам сходили, прошлись. О! То ли дело на моторчике так хорошо, чем веслами грести. Но мне кажется, до 10 должен разгоняться. Сейчас просто они загружены. Палатка, да вещи всякие. Ну как? Не зови, она сейчас прыгнет. Она уже готова прыгать. Да, она прыгнет. Ребят, смотрите, рыбку видно. Вот. И под ней прямо даже тень видно. А вот она от дна. Прямо у дна стоит. Мы сейчас проплывали такую корягу огромную. Прям видно было ее. Тёма бегает. Уху, побежали вместе с Бонькой. Ищем полянки. Лодочка наша. Здесь посмотрели, в принципе, можно, только места там сверху маловато. Палатки-то, чтобы им сверху ставить. Там дальше вроде как еще мы сейчас когда плыли, еще одно местечко видели. Вот сейчас Тёма туда побежал смотреть. Интересно, нас сегодня мошки съедят или нет? Потому что мы на Пинигу, когда в том году ездили, нас искусали мошки полностью всех. У нас еще эти шляпки такие были с сеточкой. И все равно даже туда они пролетали, кусали. Мы взяли, конечно, от мошек, от комаров прыскалки. Ну, плюс, если и сидеть, допустим, костерок разводить, можно сюда куда-нибудь.
на песок выйти. Потому что мошки-то в основном там, наверху, где трава, деревья. Тут сейчас я вот хожу, вообще никого нету. Солнышко сейчас вот туда зашло. То есть с утра оно как раз будет с этой стороны. Примерно где-то здесь. Наконец-то выбрались. Неделю уже отработали. Как приехали с Москвы, сразу же на следующий день на работу. Неделю отработали. Осталось, наверное, еще недели 2 примерно. Вот кто пишет, дом, да, не строите и тому подобное. Нам, вы понимаете, что нам надо объект сдать? Пока мы объект не сдадим, мы не получим деньги. Ну, конечно, с нами рассчитываются и так, но вообще надо закончить в любом случае объект. Даже получили, не получили мы деньги. Все равно нужно сначала закончить объект, а потом уже заниматься своими делами. Заказчики что, они ждать будут, пока мы там все дом будем строить? Ну, будем строить осенью, ну и ладно, что делать? Все, Тёма пришел, говорит, туда идем. Там лучше, говорит. Я по берегу пройдусь. Тепло, хорошо. Там люди купались. Водичка вообще теплющая. Здесь, кстати, вода намного чище, чем у нас. Там в городе, я имею в виду. Все, палатку мы поставили. Теперь осталось застелить. Я на смоте большой. Палатки будут. Вот такое местечко. Видите, тут и костерок можно разжечь. Тут даже вон дрова есть. Кто-то уже заготовил дрова. Такой вид шикарный. У меня вид круче с палатки. Ну, сколько места тут много вон. От комаров надо спрятаться, сюда засели. Красота. Сейчас пойду мешки расстилать. Коврики. Наша палаточка. Мешочки. Вот эту штуку сейчас тоже здесь надо будет постелить. Хотя, как бы, не знаю, может быть и не надо. Надо, не надо, не знаю. Сколько места у нас тут. Много. О, открыла там тоже. Теперь здесь с таким видом можно сидеть. Тёма там что-то роет. Что там такое роет? Все, здесь расстелила мешочки. Я их скрепила, они у нас скрепляются полностью. Вдвоем можно спать в одном большом мешке. Можно по отдельности. Но мы всегда скрепляем. Видите, молнии вот так соединяются. И все. Очень удобно. Здесь только вот надо будет что-то сделать, видите? Порвалось. Но этим мешкам уже лет 8, наверное. Нет смысла вот эту штуку сюда стелить. Туда-сюда ходить будем, так. Комаринка должна быть в пакете. Вот в этом. Время сколько? Время уже 10, наверное. 21-25. Сейчас я всю одежду вот эту теплую-то внутрь в палатку положу. Нет, Яна спит в этой. Мотя, смотри. Мотя. Так, ну что, я выгрузила все. Тут что у нас? Холодильник еще где-то должен быть. А вот он. Сейчас костерчик надо будет разжечь. Сегодня уже мы решили, что мы не пойдем рыбачить. А то время уже почти 10. Поэтому нет смысла. Лучше пораньше встать и утречком на рыбалочку. Это можно тоже затащить сюда. Постелила, чтобы песка здесь не было поменьше. Сумка.
Моя рыбацкая сумка. Холодильник. Я 2 хладоэлемента сюда засунула. Там еда. Здесь у нас газ. Роллтон взяла. Тут картошка, огурчики нарвала в теплице. Сухарики. 2 тарелочки вот такие взяла. Сейчас покажу, что там еще. Тушенку, картошку, сосиски. Сосиски сейчас будем жарить. Потом что еще? Вот роллтон. Я не знаю, может роллтон вообще никто не будет. Но я на всякий случай взяла. Так что такое-то? Вот. Колоночку. Музычку послушать сейчас. Вечерком. 2 вот таких баллончика. Маленькая плиточка. Плита. Вот для таких баллончиков. Тут посуда, которую я купила. Там как раз чайник, сковородка, кастрюлька. Воду взяли 5 литров. Чтобы чаек греть. Ну и картофель, наверное. Я думаю, картофель сварить. И потом просто на сковородке его обжарить. С тушенкой. Салфетки, печеньки. Стаканчики от комаров. Бонин корм. И здесь вилки, ложки. Ну и тут еда. Я уже даже, честно, не помню, что этого запихала. Тоже там хватает. Потому что мы завтра на целый день сюда планируем. Халатик взяла переодеться. Полотенышко купаться будем. И зарядка для телефона. Все. Все распаковали. Мотор больше, чем ты. Почему? Может, сегодня-то никуда не поедем, потому что Тёма уже пивка выпил. А когда выпил, уже нельзя за руль. Поэтому вот. А еще лимонад же. Лимонад тоже надо убрать. Не из-за этого. Да как не из-за этого? Из-за этого. Да и время, да, много. Воду бы куда-нибудь. А ну хотя, наверное, здесь самое нормальное место. А то здесь солнце с этой стороны будет. Или там где-то. Но днем солнце вот как раз с этой стороны будет. Че, костер-то будем жечь? Такой хотя бы небольшой. Вот этот? Так, вот раскрыла я. Взяла паштет, сосиски, сыр. Хладоэлемент 2 часа и все. Вот этот вообще, вот эти, которые я заказала на Озоне, ужасные хладоэлементы, их вообще ненадолго хватает. А вот этот вот, который мы с Тёмой покупали в ДНСе уже давненько, вообще ничего с ним, он может полдня спокойно вот такой вот быть. Тушеночка 500 грамм тут. Потом с картошкой буду делать. Огурчик соленый еще один взяла дома, оставался. Тут с капустой пирожок, там еще сосиски в тесте есть. Это я делала вчера печенье кокосовое опять со сгущенкой. 3 штучки вот осталось, забрала. Наггетсы куриные делала, карбонат взяла. Карбонат, майонез, а вот сосиски в тесте. Такие супчики еще. Ну все, нам хватит, я думаю, этого. Едем-то тут, считай. Сейчас покушаем, до завтра вот еще. Разожгли мы костерчик. Сейчас вот Тёма будет проводить тест. В интернете видео увидели, что пакет с водой не загорится. Не загорится, а то что не расплавится. И Да. можно кипятить воду в пакете. Угу, давай. Ты зажигалкой хочешь? Это же турбо. По-любому расплавится. Да, конечно, расплавится. Давай посмотрим. Там прям зажигалкой поджигали? Не знаю. Или Я просто... не помню, дома. Или над огнем держали? Блин, догнем. Давай над А он огнем. потушится. Чего потушится? Вдруг лопнет. А, если лопнет, то Давай. потушится. Боня так смотрит. Реально. Чё, не плавится? Смотри-ка. Реально. Он как бы плавится с децл. Ну, блин, реально, кстати. Получается, можно... Воду кипятить в воду пакете? кипятить в пакете.
Все. Нет. Сверху, сверху, где воды не было. То есть, если целый пакет прям налить, то можно кипятить? Да, получается, вода успевает остужать. Остужать. Огонь. Прикол, да? Работающая схема. Круто. Вот так вот надо физику в школе учить. Видос. Не, серьезно, кстати. От зажигалки турбо. Не расплавилась. Угу. Лодка у нас тут. А я на смотре решили все-таки сплавать. Порыбачить немножечко. Видела. О, Тёма тут лежит уже, чипсики хрумкает. Ну, видите, какая палатка прикольная. Мне очень нравится тут. Да, Тёма говорит, ему очень нравится тут. Сколько места здесь много. И считай, тут на 2 части разделено. Видите, как перегородочка такая. А, подожди, Тёма. Ты, наверное, на мамино с папой лег место. Скорее всего. У Тёмы справа, да? Вот потому что у него здесь один мешок как раз. У них справа. А, у них справа? Наверное. Да, тут один мешок просто лежит. Ну ладно, разберутся сами. Короче, вот как-то так. Такая вот палатка. Мини-домик. Я вот, видите, стою в полный рост. И у меня вон еще сколько места над головой. У меня 1,70 м рост. Сколько палатка тогда? Или может я в яме стою? Романтика. Так ты не сиди. Глаза щиплет, говорит, сидит прямо под дымом. Ты отойди в другое место. Да, конечно, там прям в лицо идет сейчас. Туда. Ветер. Хотя ветра-то вообще практически нет. Хорошо вообще на улице. О, Бонька. Бонька? Ты только что в палатке была. Тёма там сейчас туда сходил. Вытащил сухое дерево, которое вообще полностью сухое. Уже все как бы оно. Блин, топорика ничего не взяли. Да, топорик не взяли. Вот в итоге вот такое. А то у нас все потухло, потому что вот эти-то, видимо, недавно спилили. Даже веточки свежие. И они не горят, не загораются. У нас все сухие ветки, которые были внутри, они сгорели. А вот эта штука не загорается. Вон. О, какой массаж для ног. Ух! Босиком-то тут, конечно, так идти. Кстати, вот земляника, да? Земляника. Только ягод нет. Вообще нет ягод. Вон, видите, какое сухое. Отковырял. Ковыряндель. Ковыряндель. Жалко так такую... Зачем свеженькую, да, такую спилили? Тут он столько сухих. Вот сухая. А нет, это там вроде дальше где-то сухая еще была. Вот тоже сухая. Зачем пилить нормальная? Бонечка, отойди. Получишь сейчас там по морде. Тёма-то раньше часто в походы ходил. А так я-то что сделаю, что интернета нету? Ну, он периодически то появляется, то пропадает. Вот как современные дети. В походе интернет. Тебе зачем, Тёма, интернет-то? Иди гуляй. Кстати, я ягодку увидела.
Где-то только что видела, пока стояла. А во! Вот ягодка. Земляника же это, да? У нас у пруда такая же растет. Я недавно насобирала в ладошку. О! Какая красненькая. И земляника. Что-то это может быть? Тут еще ягодка есть. Ну, прям сейчас спелая. Какая вкусная. Ну, на клубнику. Ух ты, ее как много-то здесь. Смотрите, сколько тут. Вкусняшка. Я вон прям вижу ее. Вообще много здесь. Туда дальше вглубь идти. Мы причем на острове находимся. С голыми ногами брожу. Такой массажик. Хорошенький. На острове находимся. И вот тут красота такая. О, как разгорелось-то. Сухие-то вообще отлично горят. Будешь ягодки? Земляничка. Всё, Сосисончики жарю тут на мини-плиточке. На новой посуде. Ничего, вроде нормально. Я даже масло растительное, вот видите, взяла в маленькой баночке. Бонька с нами сидит. Да, получается? Чайничек, он, видите, какой. Чайничек маленький, кастрюлька, лопатка. Там даже мини-тарелочки есть. Боня, стой, стой. Давай, голос. Боня. Давай, нормально, нормально, голос. Голос. Да не танцуй, не танцуй. Давай. Так не... Так нормально, гафни. Голос. Сосисочка, да? Голос. Ой, смешная. Так это вообще не голос был. Нормальный голос. Да, нормальный. За сосиску. Иди сюда, давай. А сейчас нормально сделаешь голос? Сидеть. Вот. Я еще не просила, подожди. Голос. Да, вот. Ты нам в чип. Она нам в чипсы песка кинула. Зина, а я думаю, что ты будешь снимать, как я пытаюсь высушить футболку. Ты там ее не спали, Тёма. Пытаюсь высушить уже почти в огне. Давай, голос. Не, лапы. Боня. Я умный. Давай, голос. Вот, уже что-то. А Уже я лучше. умный. Уже а я лучше. умный, ведь я так делаю. Молодец, суши. Значит, я умный. Голос? Подожди. Голос? Вот, лапочку. Лапочку. Вот, молодец. Держи. Ой, какая сосиска вкусная, копченая. Да? И что ты на меня лапу поставила? Давай. Голос? Она еще танцевать умеет, но я не хочу этого делать, потому что сейчас песок полетит везде тут. Давай, голос. Ну ладно, держи ты уже. Ой, тихо. Куда там потеряла? Все. Боня слопала сосиску. Я бы лопал сосиску. Теперь Тёма лопает. У нас вон еще сколько тут. Ура, наконец-то футболка будет. Где-то. Ну что, еще жарить, Тёма? Сосиску. Жарить? Или наелся уже? Просто у нас вот эти сосиски надо так-то, по идее, сейчас доделать. Жаль. А то они до завтра испортятся. Давай сейчас сделаю. Ай, Боня не
Кушай давай. А то он трясет, сидит этой сосиской. Сейчас Бонни в рот слетит прямо. Смотри, она серьезно мне наступила. Ну, так ладно, ничего страшного. Все, мы сосиски дожарили. Ну, смотри, как смотрит пристально. Он следит за этой сосиской. Не следит. Вот видите, прогорели все сухие. И все меньше и меньше огонечка. Все у нас четко. О, как разгорается хорошо. Сейчас мы можем И все в меня. веточки можно еще. Все в меня лезет. Так, конечно, лучше не делать. Там лучше по чуть-чуть кидать. Лучше так сделать. Палка с древесным углем. Тема смешной. Я тебя убью, ты. Давай сюда. У нас еще колоночка маленькая взята. Мы сидим тут, музычку слушаем у костерка. А я научился делать факел. Во. Тёма что-то сделал, разжег. А, красавчик вообще. Если что, вот это елки вот эти, это не мы спиливали. Елку-то понятно, у нас даже бензопилы нет. Там бензопила же У спилена. нас ничего нету, мы руками ломаем. Даже топор не взяли. Так что мы не такие проказники. Мы сухие только деревья ломаем. Так мы сколько раз даже в походы ездили, мы всегда ходили, искали по лесу сухие деревья. Всегда. Ты можешь У нас даже в мыслях не было, чтобы Сейчас спилить свежее. Я смотрю за костерком. Мы наоборот не хотим спиливать. Нельзя даже их спиливать. Да, даже нельзя спиливать-то. Зачем спиливать свеженькие? Тут столько сухих, зачем спиливать свежие, я вообще не понимаю. Погуляй, походи. Причем они еще причем не горят. Не, погуляй, походи, сухих найдешь. Да, конечно, тут остров огромный. Там вообще, Здесь сухая только что стояла. Почему-то люди думают, то, что лучше спилить ель, чем... да, чем взять сухое дерево. Сосна это вроде, да? Или елка. Тут вообще островов много у нас. Вот Вот это елочка. туда дальше там вот так вот островки идут. Это вообще вот на котором мы большой. А там еще поменьше. О, нормально. Нормальная плана. Яна с Мотей все еще где-то рыбачат. Долго. Долго, да, уже 12 почти. Если бы рыбачить, Пол 12. может быть, и... Да, ой, Тёма. Не знаю, чем занимаются. Уехали рыбачить. Поджог? Да, дистанционно теперь смогу поджигать разве. Ну, очень хорошо сидится. Прям вообще. Тепло, хорошо. Ну, на улице самое главное, что тепло. Это древняя зажигалка. Блин, Тёма, оно такое огромное, не вспыхнет? Большой такой кусман. О, смотри. Хотя сколько сейчас лежало времени, ничего не вспыхивает. Ног. Не чепу. Нормально Боня вообще устроилась, да? О, У меня на ногах. вау! Лежит, облокотилась. Вау, какой вообще. Уже темнеет, кстати, у нас. Кстати, можешь, пожалуйста? Все равно еще как бы видно все ночью, О, но намного темнее, чем было. В Москве-то вообще темень была ночью, даже вообще ничего не видно было. Мы когда с Тёмой по парку гуляли, мы даже друг друга не видели. Мы в одном парке с Тёмой сидели, и там, ну, на ощупь, грубо говоря, шли. Фонариками иногда на телефоне светили. Вот пришли, сели на скамейку, такие сидим, отдыхаем, закинули ноги наверх, друг на друга так облокотили ноги. И сидим, отдыхаем в темноте в полной. И потом слышим, кто-то едет. Я такая сразу села. И у нас прямо перед нами включаются фары. А там машина прямо перед нами стояла. Там приехали... Кто там говорил? Росгвардия, да, или как? Тёма, как ты говорил? Не, как ты говорил-то? Да. Росгвардия приехала. Прямо перед нами включаются фары. Вот по этому парку прям ездят, смотрят, наблюдают.
Они едут, у них даже свет не горит. Мы просто слышали шум, что кто-то подъезжает. Они тихонечко так в темноте едут, чтобы кого-нибудь поймать. Не, ну, зато безопасно в парке гулять. Мы вот, кто спрашивает, что в Москву ездили, мы ездили вот ребенка сводить. Это самая первая задача у нас была, ребенка свозить в парк аттракционов. Это у нас был подарок, мы ему с Тёмой подарили на день рождения. Вот, поэтому задача была такая. Ну и плюс погулять по Москве. Мы с Тёмой нагулялись вообще отлично по Москве. Везде побывали, где хотели. Ну, так как бы мы вот, допустим, в какой-то район ехали, там ночевали и гуляли по этому району. И всегда что-то интересное находили. Обязательно. Все, приплыли. Рыбаки наши приплыли. Если ты, к примеру, там туда будешь, да? А мы вот Наловили окушков. поставить, да и все. А вы что решили-то, отпускать или нет? Я про то, что на ночь ты Видимо, всё равно надо придёшь. пускать надо, да? На ночь ты А то они умрут, если их не отпустить. Ой, ты вообще малыш совсем. А, я говорю, один вообще там О, маленький. да, вот этот уже такой. Ой, какой ты шустрый. Так мы приехали, привезли просто показать. Да, маленького. Мелкому показать. Ой, какие вы хорошенькие. Тот-то вон, ой, вот это где-то ничего такое, да? Да, вот этот вот самый такой Да, крупный. да все равно отпустим всех. Вот это, да ничего такое, да? Ам? Пожарить. Ух, пожарить? Да. Да пусть плывут. Да, понятно. Я говорю, просто показать. Ты знаешь, сколько у тебя вообще есть? 30 где-то. Ты же... Смотрите, ребят, у нас 2 часа ночи. На улице светло. Практически не темнело. И баржи все ходят и ходят. Смотрите, у нас они вообще не заканчивают ходить. Одна только пройдет, смотрим, там уже вторая идет. Лодочки тут. Но я уже все, пошла спать. Я смотрю, время 2 часа, уже пора спать. Так что на этом, наверное, ролик буду заканчивать. Боня там уже. О, вот она сидит. Ждет меня. Бонечка, я к тебе иду. Иду к тебе. Да. Песок сейчас стряхну. Ну что, Бонечка, иди. Иди, Бонь, иди ко мне. Залезай. Довольная она-то, конечно, с радостью залезет. Все. Давай. Так что, запуталась? Давай, ползи. Боня. Так чего? Иди сюда. У нее лапа запуталась. Давай, иди сюда. Давай, все. Все, мы лежим. Всем спокойной ночи. Завтра буду снимать новое видео. Всё, поставьте лайкосик, кому не сложно. Всем пока, до следующих видео.